Куда? Полоска вот. Вот полоска. Вот. Вот так вот. Авария. Ну вот машина. Может, не на Авито можно найти отдельно Так, развернешься подальше. Опа-на! Нахуй так жить, блядь! Ебать, у меня вся жизнь перед глазами нахер пролетела, я ебу. Нахуй так жить! Охереть. На, ебать!
авария отбита. Блять, пиздец! Опять, ёбаный в рот. Авария, нахуй, и мне въебал. Ребенок, который страдает аутизмом, это... Вот она, поехала. Во-во. Видите? Ю. Ах, нет. Поздно. Да вы держишь груженную машину. И вот она прям ваша. Обалдеть.